Всем привет, друзья! Мы уже находимся на студии БЛАСТА. Это значит, что РМР начинается. Совсем скоро мы уже стартуем нашу первую игру Best of 1 против команды Inter The bridge Сегодня матча у нас будет два. День насыщенный, однако все в супер хорошем настроении, все сосредоточены. Давайте пойдем посмотрим, где ребята сейчас находятся и на их игровые места. Прямо сейчас мы находимся в игровой зоне. Мне очень нравится, как она выглядит. Надеюсь, на камере она действительно выглядит эффектно, потому что все выполнено в таких темных тонах, но с яркими желтыми акцентами. Знаете, что-то мне напоминает, собственно говоря. Надеюсь, это хороший знак, что э, эта цветовая гамма мейджора э, подходит максимально нашей. Э, в общем, да, выглядит все красиво. Мы видим элементы эльферевой башни на графике и мейджи и все остальное. Поэтому да, уже ощущаю некая ну, дорога, дорога на мейджор. Мы видим, что четыре стола для четырех команд находятся позади меня, то есть четыре команды будут играть параллельно, первые матчи уже стартуют, они находятся в другой зоне. Здесь же мы, находимся мы, фнатики, честно, ну, наши, естественно, соперники, и мы ждем игру. Есть определенные правила Valve, которые, в принципе, были и на прошлом мейджоре, и на этом. Мы не сможем снимать игру, потому что как только начинается игра, все лишние люди должны покинуть это помещение. Оператор не может заходить за спины игроков, не может слишком близко к ним подходить, как и, собственно, я. Но когда, да, когда идет уже игра, то тут вообще никого не должно быть. Поэтому мы вам, может быть, меньше покажем эмоции ребят, потому что, к сожалению, это не Возможно. Но это менеджер все серьезно, такие правила мы, естественно, не будем их нарушать, но что нам сказать, что нас выгонят? А что ты знаешь о своих да, соперниках рачка, сегодняшних? Не очень много. Не очень много. Играл ли ты с кем-то? Ну, флаги а, а какие-то. Там пару игроков есть, которые играли в трейдинг. Угу. Томас, я его помню. Андрей говорил, что вы проиграли одну карту когда-то даже. Сейчас скажу, кому. Crucial, да? Андрей сказал. Было дело? Ну, в целом ранний матч, да, непривычный для нас. А, насколько ты себя чувствуешь комфортно сегодня? А -а -а! Нас угоняют. Не проснулся? Здесь нормально, я хорошо выспался. Да? Мы же говорили с Сашей о вашем новом режиме. Расскажи, ты вы тоже ходите в зал, правильно? Ну, это не... это как, я не знаю, вот просто, короче за наш новый режим. У нас нет такого. Ну просто я раньше не замечала, что вы на турнирах активно ходите в зал. А сегодня вот на этом турнире начали. Хотела узнать. Нет, и... я ходил еще начиная с прошлой Дани. Ага. Поэтому я хожу уже в какой-то турнир. Ну, короче, третий турнир был связан. Uh угу. -huh. Просто понравилось все. Вот на этом турнире начал Саша, и все. Угу. Мы ходили с Валерой и с Андреем, тренером. В сети где-то. РМР отличается от других турниров тем, что э, ты можешь здесь встретиться с командами, ну, как, опять же, Into the Bridge, с которыми на каждом турнире не встречаешься явно. Э, вот, поэтому в связи с этим ты видишь э, больше преимуществ или каких-то сложностей в преддверии? Ну, это всегда интересно, наверное, потому что обычно мы играем с средними теми Ну, ролями. да. вот какие-то новички, которые очень заряжены выиграть, которые, ну, типа, это единственный <связано> шанс пробиться. Uh -huh. это, мне кажется, это интересно. Uh -huh. Готовились как-то по-особенному или на своей игре концентрировались? На своей игре, ну я посмотрел демку и uh -huh. знаю, как они играют. И в принципе Андрей, думаю, так же, как и ну, обычным командам готовился. Какой же какой Вы будете играть Inferno, начинаете за КТ? Uh -huh спасибо. Мы, мы, мы нету, ничего нету. приносим инфу. Что, что скажешь, так рассчитывали или... ну, насчет КТ, мы общались. Угу. Поэтому... Насчет КТ, а как там все работает? По севу, наверное? Монетка? Ну да, я думаю так. Что что? Короче, я думаю, по Хайсиду. По Хайсиду? Выбираешь всю сторону. Ну, скорее всего. Ну, окей, хорошо. so, Na'Vi, you guys are Hayaseed. Would you like to be team A or team B first? What does it mean? So at the moment, you're team B. So into the breach, will ban two. Then you guys ban three. Into the breach, bans. And then the final map, you guys pick side on. Yeah, we'll pick side. You want to pick side? Perfect. Okay, so yeah, into so the, the breach, ban, yeah. ban ancient and overpass. Ban ancient. Ban overpass. Yeah. And then navi. Where uh, to go? Ban vertigo. Ban Mirage. And we have Anubis, Inferno, and Nuke Left. And ban Anubis. Ban Anubis. Ban Anubis. Into the breach we have Inferno and Nucleft. Play Inferno. So ban you like C decide. So we ban you, can we play Inferno? Два пистика. Три бай два, два, пистика. Ну 66. Три Да, жестко они. Амстер три тройки. Алекс три шестерки. Я бы сейчас с ними играл, Мажор. Алекс все шесть. Не знаешь? Он сидел с ними в Кингвине неделю или сколько? бы Твоя позиция у кого-то? Саня. Давай на Гулике, там там, не, мне там три четвертые тоже. Значительные попытки распечатать э, геймплан. Собственно, что происходит. Вот у нас два из админа работают над этой проблемой. Такая обстановка вокруг. Я слежу в данный момент, чтобы никто не подсматривал наш геймплан. Держу в курсе. Кто вы? Рожден вы момент истины, последние раунды. Боже. Волнительно. Только не один, Валера. Найс. Найс. Смог. Найс. Очень эмоционально. <laughs> Мы все тут сидим. сразу после игры против Into The Bridge а, расскажи мне что случилось закончилась половина 11-4 потом взятая пистолеткой вроде все прекрасно и вот тут за атаку начались проблемы как что, что что пошло не так в атаке я не знаю наверное плохо общались а на самом деле они хорошо играли мы плохо исполняли и... ну, понятно было что они подготавливались к игре я думаю думаю что они Думаешь, сыграли... больше, чем мы подготовились? Ну, у них точно больше материала на нас, чем у нас на них. Поэтому, думаю, да. Ну, угу. нет, исполнение было плохое, не прикрывали друг друга. Такие... Мелочи, которые по итогу вылились вот в такой счет. Угу. Ну, Илья говорил, что вы все-таки да, готовились, смотрели их демки, то есть не то, чтобы там как-то безответственно отнеслись к команде, которая номинально слабее. Э, и тем не менее, они вас чем-то удивили? Вот делали ли они что-то такое, чего ты не ожидал? Ну, лично меня нет. Угу. Не знаю, может, кого-то индивидуально из тиммейтов в какие-то моменты удивляли, но я лично ничего, честно сказать, даже. Я не обычного не заметил. А как ты думаешь, связано ли то, что, возможно, кто-то был разобран в моменте с тем, что все-таки игра ранняя? И мы не очень привыкли к такому графику. Я думаю, много факторов могло на это повлиять. Ранняя игра точно на это влияет, потому что. Ну, я бы не хотел даже это как отмазку использовать. Нет, да. это не отмазка, но просто мы реально играем во второй половине дня обычно, и тут это было дискомфортно. Ну, ничего страшного. Ну. Должны быть все готовы, все в одинаковых условиях. То есть я не думаю, что там наши соперники по режиму постоянно там. Конечно, причем у нас вторая игра, там еще до нас играли ребята, поэтому это еще даже не самое раннее. Слушай, вы играли инферно и по мафе так получилось, что вы сами забанили Анубис и получается пришли к одной из лучших карт своего соперника. Почему все-таки вы, вот, допустим, убрали Анубис, на котором у вас 100% винрейта, а у них 50%? Все вопросы к Андрею. Скажем так, Немника. не принимал участие особо. Ну да, в принципе, вы видели, что Андрей был единственным ответом. Окей, какой сейчас план? Знаешь, до следующей Отдохнуть, игры? Отдохнуть, подготовиться к следующей игре, узнать соперника. А -а -а. И надеемся, что мы покажем более лучшую игру. Такие результаты не, ну, неожиданно достаточно. Бейт выиграли у Маус, Фнадики чуть не проиграли свой матч, тоже там на допах было тяжело. Как думаешь, что мы увидим много сюрпризов на ремаре? Ну, я надеюсь, что мы не попадем в список данных <с сюрпризов. Но тяжело было, да, тяжелее, чем ожидали. Да, на самом деле, сначала все шло по маслу. Кажется, в один момент просто не до конца начали доигрывать ситуации. То есть могли бы и лучше каждую ситуацию доиграть. Как будто бы мы играли не на 100%, а процентов на 60-50 ситуаций. Типа, как будет, так будет. Но это только начало, друзья. Все равно начинаем с 1-0. Это уже хорошо. Нужно еще две победки, и мы уже в легенда. Хорошо, пошли отдыхать тогда. Продолжаем смотреть влог. Андрей, мы сейчас будем играть против команды Falcons. Правильно? Да. И какое же вето будет? Какую карту выберешь ты? Вето будет выбор. У них будет Ancient либо, in, либо Mirage. Ancient либо Mirage, да, у них будет? Mm -hmm. Они а, выбирают. Расскажи немножко о предыдущем. Мопфета был выбор, пал на Инферно, и мы избавились от Анубиса. Вот я задавал этот вопрос Денису, он сказал, задайте его Андрею. Избавились от Анубиса, вот у нас 100% рейтинг, у них 50%. Почему ты забанил эту карту, а все-таки оставил выбор на Инферно, которое неплохое у наших соперников. Очень опрометчиво, я бы сказал, в целом анализировать по статистике карт. То mm -hmm. есть этот процент, который нарисован, это не всегда точно. Представим себе ситуацию, что сыграны две карты. И они выиграны. Это будет за последние три месяца это будет 100% винрейт. Хотя эта карта могла быть сыграна с слабыми командами, например. На mm -hmm. виндрейт написано 100%. Mm -hmm. А играет на ее слабо, как шестую карту. Вот. Эм, по Анубису просто карта, ну, такая карта, где в принципе могут пока удивлять. Команды могут удивлять. Поэтому пока и... опасно, да? Да, Inferno у нас наиграно. Мы в Катавице брали свои карты и выигрывали у Cloud9, у Liquid. Но у нас намного больше разобрана на Inferno, И в целом она более сильная у нас. Hello guys, Ты good? A B? Team B decides the decide size. Yeah, ban. Team B. Team B. Okay, so Falcons, first ban. Yep. We ban Anubis. Ban Anubis. And second ban. And we ban Inferno. Inferno. Yes. Okay. We Free ban. ban Vertigo. Ban Vertigo. We ban Nuke. Ban Nuke. And we ban Overpass. Ban Overpass. Falcons. We have Mirage and Ancient. left. For Mirage, by Ancient. By Mirage, by Ancient. Navi side. City side. City, City side. Perfect. Thank you very Good much. much. Good luck, Gary Mirage. <laughs> Good luck. Какая карта в итоге? Ancient. А, ah, ancient. Вот uh, ancient, ancient. А в целом по матчу с прошлому. То есть там не имело значения, что мы выбираем Анубис либо... То есть в конце остается их выбор, и они в любом случае выбирают Inferno. Потому uh -huh. что у них слабый Anubis, а, но у них такой соседненький. Uh -huh. Поэтому мы как бы знали, что будет Inferno с ними 100% и готовились к инферно Здесь, в принципе, знали, что будет Ancient. Но не было же возможности подготовиться к конкретной карте. Сейчас есть. Сейчас будешь этим заниматься. Все, Андрей, отпускаем, не мешаем. Окей, okay, I'm ready. Let's go. One, two, three. Какая decision? будет карта? Ancient. В прошлый раз ребята даже не знали, что будут играть в этот раз. Нет, ну ты просто подошла вот прям во время вета. Да. Андрей сказал, конечно, что пошел готовиться к Enchant. Так. Вы не знали, что будете играть против Солкмана до последней минуты, потому что такой формат... Ну мы знали или Мираж, или Эншен, угу. мы Догадываюсь, что они возьмут Эншем. Ладно, что известно нам о команде Falcons? Это команда из ветеранов, да, так скажем. Ну да. И парочку молодых. Да, уважаемые люди, как думаешь, они могут удивить вас чем-то? Надеюсь, что нет. Уже удивились нормально в первом матче. Ну, да там мы разыгрывались. Мы решили побольше поиграть, чтобы разыгрывать. Ну, чтобы обиднее было, да? А ты видишь, там уже все про этот твой твит пишут, а значит, да. что это А я решил хайповать, хайповать, Это новая стратегия социальных Ну, С, я сейчас устал уже, мне хватило одного твита. Больше я не буду. Ну, там хватило славы такой конечно. скандальной. Не, надо продолжать. Надо я продолжать. хочу кружочки, я буду делать кружочки в своем телеграм-канале. У нас конечно. на этом турнире активно пропагандируются телеграм-каналы. Вот мы уже Валерия а, завели. Ты я подписался? Нет, конечно. Конечно, нет. Надо сейчас какой-то контент тогда делать. Надо да, Андрей, в ты есть телеграм-канал? Да. Это будет в следующем влоге. Хорошо. Нет, нет. Расскажи нашим фанатам, чем вы занимались между первой и второй игрой. Значит, так что они мы, были в курсе дела. Мы, значит, пошли покушали. Тоня тоже покушала. Да. Тоня как не покушали? наелась, пошла еще что за ты кофе. Что Скажи. Мы кушали рис. Да ну, вкусный был. Курицу. Вкусный был, хоть скажи, это ощущение. Неплохой, да. Но много крахмала в рисе. Плохо промывали. Короче, покушали мы. Короче, покушали, немного отдохнули, пообщались о том, с кем будет next игра, узнали о next игре. Приехали сюда. Теперь мы разминаемся. Не чувствуешь, что это. Все, максимально. Снимайте его. Вот это вот неестественная его посадка с курткой и Все максимально естественно. Конечно, мы. Заряжены, да? Рождены побеждать. Ну, Заряжены. Естественно. Выигрывать. Ну, хорошо. А что скажешь по результатам другим, других а, команд? Ну там Ван Вин камбэкнули, я видел Кирюшка был Да, мяч. выиграл. Там было кири... 7-1. И они камбэкнули 8-7 сделали. Угу. Удивительно. Бейт удивили, Bait удивили, да, Бейт, молодцы. молодцы, да. Играли Маусов, Маузу. Я не знаю, с кем они играют, Next. Фейзы выиграли OG, я сейчас скажу тебе. О. Интересно. Так, Бейт играет против Outsiders. All right, all right. Слышал там на азиатском миноре ой, да, в Мэри произошло видно, Парню стало плохо. Три часа была техническая задержка, аж поплохело. Я видел, когда мы садились играть до того, как мы еще начали. Этот матч висел с таким же счетом 1-3. Мы уже закончили, был в отеле, он так и висел. Поэтому. А потом написали, что там Кейзу, по-моему, стало плохо. Да ладно. Ну поэтому надо. Солнце держать здоровьем заниматься. Не бережете вы себя. Ладно. Мне кажется, они удивились, когда прилетели в Монголию, что там прохладненько. А и манго называется маска. Давай. подожди, это я. Все, замри. О, так. близко быстро покажи. Сейчас. И там чисто видео. Прикол. 29. Смотри. Да что, что, это секретная пленка наклеена, не вижу. Да, чтобы ты не подсматривал, кому я пишу. Прикольно. Сейчас я, я выложу. Так, так, в чернетке, сейчас опубликую, сейчас еще сыть. Давай, Илья. Давай. Все, посмотрим. Вообще фотка да, классная мясо. получилась. Мышка разноцветная осталась. настал. Mm -hmm. Так, сейчас я скажу, когда. Что делать? Посмотри. О, смотри. Все. Прикольно. Такой... <кх> да. Давайте все включимся, пожалуйста, максимально. И если ведем сильно, не отпускаем. Не важно какой счет. Есть один, не надо смеяться. Просто держим дальше в напряжении. Фокус, давайте. Давайте без послаблений. Кто ли? обрезай! Нет, там же можно чекнуть. Ну, По-моему, у нас точно фейс не инфекция, будет. Придут, то будет. будет. <связь> да, мне да, тоже кажется, -то он не будет. Да, да. А с кем они О, второй? Геннеджер? Нет-нет. Я Апик. Не нет. Апик, да? Я не помню. Фнатик, нет, не фнатик. А, с фнатик, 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 да. Сейчас начинаю. Ну что, дело сделано. 2-0. Сегодня мы взяли от сегодняшнего дня максимум. Две победки. Первая, конечно, была ну, такая нервная, вы сами все видели. Вторая полегче. Настроение прекрасное, все ходят, улыбаются. Смотрят на меня. Все хорошо, друзья. А, надеюсь, завтра настроение наше не испортится. Мы еще не знаем, с кем мы играем. Мы еще не знаем, во сколько мы играем. Будем наблюдать за командами еще сегодня. Это может быть фейс, может быть one one win. А, посмотрим. В любом случае нужно быть готовым к любому сопернику. У нас еще куча времени сегодня и отдохнуть, и поиграть, и подготовиться и все что угодно сделать. И завтра мы уже вернемся снова в студию Blast и будем надеяться, что в Best of 3 на выход на Paris Major мы одержим быструю победу. Спасибо, что посмотрели этот блог. Поставьте лайк, напишите комментарий, подпишитесь на канал и, конечно же, ожидайте наших следующих видео. Всем пока!